Война это вообще уже детский сад по сравнению со всем коллапсом и апокалипсисом, который грядет. Нужно понимать, какая земля, какой народ будет спасен, а какой не будет. Я теперь показываю, от чего зависит спасение народов. Какие же народы останутся, коллапс, апокалипсис грядет. Это всем будет торба кирдык или нет? Нет. Две третьих – да, а одна третья – нет. Как же разобраться, кто будет истреблен, кто не будет? А вот именно этим мы и занимаемся. Вот именно для этого и пришел Иисус. Бог явился во плоти. И он пришел в это тело для того, чтобы явить спасение, чтобы люди прозрели, показать даже на физическом уровне. Брал человека раз, и он видит, исцелял болезни, воскрешал мертвых, и нес любовь, мир и спасение. И все пророки просто, когда читаешь, говорят, что Бог накажет этот мир за зло, за идолопоклонство, за все, что происходит. То есть безнаказанным оно ничего не остается. Люди не фокусируются просто на материи, А, я живу там раз в один момент. Приходит проблема, потому что Бог он все равно накажет за это безбожие. То есть мы не можем этого избежать. Что Бог говорит через Михея 600 лет там до Христа? Да? И совершу в гневе и негодовании Мщение над народами, которые будут непослушны. За что будут наказаны народы, за непослушание, как евреи в пустыне. Вот они миллионы пришли и не легли в пустыне. Они не дошли до обетованной земли. Почему написано? За неверие и непослушание Бога. Они не слушали Слово Божие, они не уникали, они не изучали Слово Божье. Они пренебрегали. Поэтому для чего нам нужен Иисус? Для чего нам нужно скинья Давидова? Для чего нам нужна церковь? Для чего нам нужны люди, которые знают Бога, для того, чтобы нам это избежать, чтобы нам видеть, чтобы нам понимать, чтобы привести людей к покаянию? Потому что это именно остановит гибель и остановить все проблемы, которые грядут.